оказываем услугу цветы для тебя. И знаем, что у вас сегодня день рождения. Этот букет цветов для вас. Торт и шампанское. И ваше сердце подсказывает, от кого вот этот букет цветов? Внука и жены. Этот сюрприз от вашей дочки, от ваших внуков и от вашей жены, которые сильно-сильно любят вас и отправили поздравления для вас в день рождения. Дорогой и любимый папочка, ты самый хороший на свете, лучший отец на огромной планете. Как я тобой восхищаюсь, горжусь, крепко за дружбу и руку держусь. Пусть иногда ты бываешь суров, значит, так надо, всегда будь здоров. Пусть твоя жизнь будет светлой, красивой, солнечной, яркой и очень счастливой. Спасибо за жизнь и за весь белый свет. Спасибо за смех и тепло, добрых слов, за верную дружбу, за пищу, за кров. Пусть время идет не спеша никуда, пусть радость украсит и дни, и года. Пусть счастье и солнце согреют в пути, любовь пусть поможет сквозь грозы пройти. С днем рождения тебя, наш родной, любимый, дорогой папочка, дедушка, муж. С любовью от нас, мы тебя очень сильно любим. Это поздравление мы получили от дочери Алены, от внука Вячеслава и Владислава и от вашей супруги Валентины. Хочу вас поблагодарить, что вы произвели несчастную такую удовольствие большое. И желаю вам всем счастья, здоровья, чтобы вы были всегда такие жизнерадостные. Большое вам спасибо еще раз. Еще мы просим, чтобы вы что-то сказали вашей дочке. Как поняли, что она сейчас далеко? Вот, да. Ну, хочу ей пожелать, чтобы у нее в жизни все было самое хорошее, чтобы внуки нашли свое место в своей жизни. И всем им больших благ и здоровья вашего. А вы нам скажете, от чего зависит счастье в жизни? Счастье? Ну, счастье может зависеть от везения в жизни, а первоначально, чтобы быть всегда доброжелательным и желать только всем хорошего, но не плохого. Извините, что я такого расстроился сейчас. С днем рождения мы вас тоже поздравляем. Крепкого здоровья, счастья, удачи вам во всем. И чтобы много-много радости от ваших родных. Большое спасибо. Я в твои объятия, как всегда, бегу, чтобы вновь прижаться к твоему плечу. Я хочу сегодня, папа, только для тебя самые прекрасные сказать слова. Ты дарил мне радость, был всегда со мной. Если б знал ты, папа, как горжусь тобой. Ничего не страшно в жизни, если рядом ты. Как волшебник исполняешь все мечты. Мой отец самый-самый дорогой. Мой отец, просто будь всегда со мной. Милый мой папа, день и ночь небо просишь за меня. Бога молишь, поклонюсь тебе я низко. Папа мой родной.